Я напишу роман на сотню глав о том, что ты мне снишься каждый вечер. Твой грустный взгляд, как острая игла. Твой нежный поцелуй, как залп картечи. Я нарисую бледное лицо, худые пальцы, родинки на теле. А ты мне грудь напичкаешь свинцом, и боль нас развенчает да разделит. В твоих глазах осколки дальних звезд, что сквозь года не блекнут, не тускнеют. Знай, это страсть до ужаса всерьез, и вряд ли совладать смогу я с нею. Ведь твой наряд узорами пестрит, а руки пахнут розовым июлем. Но главное, что ты теперь внутри, как между ребер всаженная пуля.